Девочки, всем привет! Как-то вообще не хотела делать это видео, если честно, по бантикам, но пообещала Вике, поэтому надо хотя бы что-то сделать. Очень сильно сомневаюсь, что меня будет хорошо видно или слышно, потому что я вот в таких условиях все это записываю. Они все спят. Ну, попытаюсь хоть что-то быстренько сделать. Так. Для начала определимся с длиной наших ленточек. Нам нужна широкая лента. Ну, сколько тут? Не прям широкая, а где-то, да, 2,5 сантиметра. Шириной 2,5, длиной высчитала я опытным путем 80 сантиметров. Две ленты, чтобы более-менее гармонировали. И к ним еще две ленты более-менее, чтобы гармонировали. Узеньких. 0,6 они, по-моему, идут. Эти ленточки у нас длиной 60 сантиметров. Так. Ну, вот у меня как раз они друг к другу гармонируют. И с самого начала нужно определиться, какой бантик у нас будет сверху, какой бантик у нас будет снизу. То есть там будет двухслойный. И какая лента на какую пойдет. Ну, тут понятно, что да, что более красивая пойдет на верхнюю часть. Более простая на нижнюю, так сказать. Сначала вырезаем подложку американского банта. Нам нужно 5 отрезков по 13 сантиметров. Соответственно, из более красивой, которая у нас будет сверху, мы вырезаем 3 таких ленточки. Я даже не вижу, что я записываю сейчас. Вроде бы настроила как-то камеру в сторону стола. Но, если честно, не знаю, что там происходит. Так, вот мы 3 ленточки отрезали. И 2 ленточки. Не очень красиво, часто отрежу. 2 ленточки у нас будут такие простецкие. Вот подложка нашего банта. На всех лентах мы должны вырезать вот эту часть, уголочки. Красоты для ножниц у меня не очень острые. Училась я делать эти бантики по видео, также на ютубе. Обязательно вставлю ссылочку на него, потому что стоит поучиться, наверное, у тех, кто профессионально делает это видео, а не так в таких полевых условиях. Не очень это умеет делать, скажем честно. Подружка у меня делает такие красивые банты. Сейчас она стала делать на гребешках цветы, что-то там из проволоки сплетены, какие-то прям грозди.
как будто грозди ягод каких-то. Красиво очень, прям бесподобно. Но она занимается исключительно бантиками, казанши, как он называется правильно. Ножнички, конечно, надо остренькие, чтобы были хорошие. У меня уж тут какие есть под рукой. Так, вот у нас получилось 5 таких ленточек по 13 сантиметров. Надо их обжечь, конечно, чтобы они не махрились. Аккуратненько. Что у меня не очень аккуратненько получается. Я уже спать хочу. У нас время уже 12 ночи. Завтра на работу. Все как обычно. Но плавить чуть-чуть надо, чтобы края, да, у нас крышились. Так, все, поплавили ленточки. И, наверное, сейчас их все-таки чуть-чуть сложу пополам. Хотя бы несколько штучек, чтобы найти серединку. И надо нам их распределить как-то. У меня все, конечно, медленно и печально, потому что я и так самоучка. Еще и давно этим не занималась. Ну пусть будет вот так. Сейчас возьму технологическую иголочку, немножко их сколоть. Наверное, телевизор громче, чем я разговариваю. Где-то на заднем фоне. Так. Ну, в целом неплохо. Вот у меня тут приготовлены иголочки с ниточками. Бантики можно собирать как при помощи только иголки с ниткой, так и при помощи клеевого пистолета. И, конечно, совмещать эти два способа: клеевой пистолет и сшивание. Все, скрепили нижнюю часть. Так, вот такая подложка у нас готова. И теперь нам нужно отмерить 2 ленты.
Одна у нас будет 40 сантиметров верхняя. Отрезаю ненужные кусочки. Так, и эта лента нижняя. Я сразу куплена 2 банта. Нижняя лента у нас длиной 50 сантиметров. Сразу же согну пополам, определю серединку. Немножко примну. Это у меня будет серединка. Также и с этой ленточкой. Теперь самое интересное. Вспомню я или нет, как правильно складывается эта лента. Складывается она, вот мы, получается, лицевую часть разворачиваем, как восьмерку, да? И у этой тоже также разворачиваем. Вот они у нас встречаются на серединке. Все, и сшиваем эту часть. Можно склеивать. Вот эти части тоже мне нравится больше сначала определить серединку, то есть путем сложения вот таким вот образом. Определила серединки, приложила сюда. Такая получается бабочка замечательная. Нам надо будет эту бабочку немножко присобрать. И закрепить ниточку. Ну, примерно вот так это должно выглядеть. Такая бабочка. Теперь делаем то же самое со второй лентой. Поставим пистолет нагревать, иначе это все долго затянется. Уже две части у бабочки нашей готовы у нас. Бантика нашего точнее. Вовсю пользуюсь иголками для слепых, потому что не вижу сюда вставлять. Так, серединку мы тут определили. Повторяем процедуру таким вот образом на серединку на нашу одну сторону.
И другую загибаем. Так, желательно, чтобы у нас на серединой. Вторая уже, соответственно, на нее ложится. Скрепили наши стороны. Закрепляем ниточку. Так, теперь также находим серединки у этих бантиков. И прикладываем на серединку. Чуть-чуть нахлёст друг на друга. Плохо видно на этой ленте серединки, где я делала сгибы. Сразу расправляется. Так, немножко нам надо стянуть опять же и закрепить ниточку. Аккуратненько расправляем, распределяем складочки. Такая у нас вторая бабочка получилась. Можно было побольше даже стянуть ее. Что-то как-то сил не хватило у меня. Так, ну и теперь маленькими ленточками займемся. Сейчас подумаю, как мне лучше сделать, какую ленту за какой. К сожалению, розовой не было тоненькой. И придется воспользоваться белой. Одна у нас будет покороче. Покороче вот эту решила сделать. Мне нужно отрезать две полосочки по 27 сантиметров. Но вот как-то я делала, мне кажется, даже можно поменьше, что ли. Сделаю 26. Дальше вторая у нас ленточка, 2 по 30 сантиметров должны быть. Краешек некрасиво обрезан, но, наверное, сделаю я по 29, да, раз там добавляла 1 сантиметр, 29. Как раз нагрелся пистолет, уже там что-то стекает. Уже немножко потек пистолет у меня. Дружочек мой из Фикс Прайса. Что ж ты стоять-то не хочешь? Так, теперь определяем серединку ленточки.
косяк какой-то на ленте на самой. Серединку определяем. И на другую тоже сразу сделаю. Найду все серединки. Так, на этой серединка. И на этой у нас серединка. И на этой. Теперь закручиваются они так, каким вот таким образом. Похоже, как мы делали в тех бантиках. Так, быстрее, быстрее. Иначе не приклеишься. Но не в разные стороны эти восьмерочки, а в одну. Вот такая вот штучка должна у нас получиться. Крылья бабочки. Я хоть правильно делаю, нет? Что-то я сама задумалась, правильно ли я делаю. Мне кажется, правильно. Сейчас у меня нет другого варианта. Ой, Вика, вот видишь, ради тебя вот только ночами сижу, клею бантики. Клею, шью. Не успеваю, вот пистолет у меня уже высыхает все. Ой, к пальцу прилип. Ладно, к пальцу прилип, значит будет держать. Все, бяку ненужную. Мне просто кажется, вам ничего не видно. Потому что мне надо, наверное, тут все делать, суетиться. С этой стороны я не вижу. Конечно, удобнее под носом у себя все делать. С глазами слепыми. Так, аккуратней. Красота же, прям волшебство на глазах. Сейчас, еще чуть-чуть, немножко. Ай, клей заканчивается в пистолете. Мне должно хватить, мне кажется. Такс. Крекс. Что мне уже к рукам прилип. К банту не очень, а к рукам хорошо прилип. И приступаем мы к сборке бантика. Клей нам тут не нужен. Блин, я уже забыла, как это делается, если честно, девочки. В общем, сейчас я как-то попытаюсь скрепить вот эти части. Надо было мне пересмотреть мастер-класс, конечно, по которому я делала. Потому что я уже ничего не помню. Ну ладно. Что получится, то получится. Так, и хочу я сразу пришить сюда крылышки вот эти. Так,
это у меня пойдет внутренняя часть. В общем, если честно, я не знаю, как мне вот так одевать. Можно вот так вот с этой стороны. Я пробовала и так, и в общем-то красиво, и так, и так. Делала по-разному каждый раз. Я даже не знаю, как в мастер-классе. Ну вот как лучше. Так. Или вот так. Наверное, вот так сделаю. Угу. И еще один слой по длине. И тут второе крылышко. Это задняя сторона, вот передняя. Просто буду закреплять здесь. Можно на клей все собрать. Мне вот даже сил не хватает протолкнуть. Даже не вижу, что я там закрепляю. Это по этой стороне у меня что. Спать пора тетире уже давным-давно. Надеюсь, не слышно тут храп у меня. В заднем плане. Там мужской кто-то тоже храпит. Так, в принципе, ну ладно, сейчас еще туда-сюда. Уже чуть можно что-то поправить, расправить и нашу подложку пришить уже. Это кривой бантик совершенно. Ну ладно. Это же наспех так все. Быстрее, быстрее. Не накосячить надо как-то нам. Все, в общем, девочки, закрепляю я нитку. Мне надоело шивать. Все, это уже даже нитка сама вылетела. Ей тоже надоело. Что называется, третий сорт не брак. Так, и мне надо чем-то
обернуть. Что-то как-то я думала слишком тонко, мне кажется, подходит. В принципе, почему нет? Такой хороший кусочек остался. Я уже сильно долго вожусь тут. Надо побыстрее завязывать с этим делом. Так, ну что, посмотрим, как у нас карта ляжет. Что-то получится или не получится. Вообще, как говорят, если долго мучиться, то что-нибудь получится. Что-то, конечно, получится. Не очень, конечно, будет, может быть, качественно. Ну, опять же, я же не профессионал. Каждый день этим не занимаюсь. Только-только сама начала, да? Так, ну сразу уже, наверное, резиночку мы пришпандорим аккуратненько. С петельку делаем. Ну, это, конечно, надо днем делать при дневном свете, в хорошем настроении. Еще когда не сильно так уставший, потрепан жизнью. Когда уже после дневной смены на кухне, то уже дневной вечерней смены на кухне, ночной практически. Сейчас уже третья смена пошла у меня. Уже как-то я шью через одно место. Ну, через вот это место, в смысле. Через резиночку. Вот так, оп. И тигры у ног моих сели. Так. Как-то так. Не поняла, что мы тут. Нет, не узелок. Уже испугалась, думаю, узелок. Приплыли. Ай, баста, карапузики кончились, а танцы. Закрепили. Посмотрим с той стороны. Мы страшноту основную убрали. Наши швы спрятали. Поинтереснее, конечно, когда там может быть широкая лента или хотя бы на несколько раз. Но у меня вот ленты сильно много. Поэтому вот так. Да по-любому он будет красиво смотреться все равно, девчонки. Какая бы ни была работа, я даже не знаю, куда показывать. В общем, такой вот бантичек. Но с этой стороны довольно-таки прилично уже выглядит. И сейчас включу пистолет опять свой. Вот у меня с резиночки. Дочь купила резиночки в Роспечать. Вот такие. Отодрала я этот цветок. Можно украсить вот так вот бантик.
пистолет разогреется. И где-то у меня еще была вот такая ленточка. Написано handmade. Я вот хочу заклеить вот эту нашу не красоту. И чтобы получилось прям красота-красота. Что, ну, можно было, конечно, согнуть какой-то, загнуть краешки. Все сделать поаккуратнее. В общем, девочки, шью я и не вижу не только то, что я там делаю, видно, не видно вообще там, какой у меня получается результат на камеру, но и не вижу, в фоне закончилось, и, собственно говоря, я даже не осталось. Пересмотрю, если годное видео, более-менее годное, я его оставлю. Если не годное, я не знаю, значит будем как-то встречаться еще, наверное, на бантах. Вот такой результат у меня получился. Такой бантик. Свет, конечно, ужас-ужас, что происходит со светом. Я быстренько подклеила, заклеила вот это место надписью. Птичкой и приклеила цветочек. И вот такой вот бантик. Ну, достаточно симпатичный, мне кажется. Прикольный бантик. Мне нравится, какие они пышные, такие большие. На маленьких девчонках смотрятся вообще классно, обалденно. Так что, девчонки, создавайте своим красоткам, своим красавицам всякие разные милые штучки, милые бантики. Как для нас с вами шуба, для них новый бантик. Примерно то же самое. Я надеюсь, я еще подучусь и еще больше надеюсь, что у меня будет внучка. У меня уже есть имя для внучки. У меня есть уже большие планы. Не только на бантики, но и на вышивку. Так что будем ждать и надеяться, учиться, тренироваться. Наши детки, наши внуки будут самыми красивыми. Все, девчули, пока-пока, я побежала спать.